какой из этих? Он что, сломал ногу? Я приехал домой, сходил в школу и забрал вот такую звезду. Эклад. Вот так вот допранковались и попали в полицию. Всем привет! И это новый влог. Это Кабиков, Глен, Влад А4. В общем, у нас чуть-чуть пролилось. Ну-ка, хлебни. Кто настал? Хотите, я вас оболью за 3 рубля. Какашкой. Пожалуйста. В общем, Продажа 1 литра. вы знаете, сколько просмотров уже на видео с «Я же матерью»? Я Подожди, не знаю. она сильно ехала? Влад там о чем-то задумался. Сейчас я скажу, сколько там просмотров. Давайте находим это видео. Вот «Я же мать». И тут 5400 просмотров. Что? Давай, покажи нам трюк. Я снимаю. Я учусь фейки. Смотрите. Бери. Я заснял. Наконец-то. Я очень рад собой. Смотри фейки. Он что, сломал ногу? Я же весь сырой. О, что? Это он так и стал? Да. Ты теперь вместе с грязью одно целое. Он такой идет, я ускоряю шаг. Ускорил шаг, он ускорил тоже. За мной так бабушка в Чехии бегала. Он весь день не снимал, и вот теперь ему приспичило снимать опять, 2-й раз за день. Он показывает фейки. Я бы дальше ехал. Меня заставляют работать теперь. Опа! Ну все, без ребер чел остался. Что вы думаете по этому поводу? Это мясо. Мясо? А ты что думаешь по этому поводу? Ну, нормально. Ты далеко собрался, молодой? На нахуй! Неужели? Свершилось чудо. Хотите фейки от Андрона? Смотрите. Пацаны, не едьте, Санька. Ой, ебанутый. Ты видел? Я фейки научился. Вчера мы особо не покатались ночью. Ну, вечером, ладно. Я приехал домой, сходил в школу и забрал вот такую звезду. Эклад Элевейт. Давайте посмотрим, сколько она весит. Она весит 107 грамм. Я раньше ее взвешивал, было 180. Не знаю. Это странно работает. Вот она вся такая красивая. Сейчас поеду в парк, поставлю ее и буду кайфовать. Всем салют. Это моя новая звезда. Рулем по башке. Чуваки, у меня 4% на камере. Если вы не хотите, чтобы она села,
ставьте лайк под это видео, пишите комментарии, и обязательно она зарядится на несколько процентов. У меня раскрутилось колесо, сейчас подтяну. Все. Чинила.онлайн. Записывайтесь к нему на... Капец, чуваки, у него не получилось сделать. Сейчас он будет делать. О май гад. А? Что ты сказал? Не получилось у тебя сделать. Пока меня не было, что ты говорил вообще? Что у тебя не получилось сделать. А как оно изнутри вылетело? А, это вот это. Убери его, дай зрители посмотрят. Ты не поставил лайк? Андрей, они лайки не ставят. А если я сделаю, поставьте лайк. Смотрите. Все, класс, лайк. Все, кто поставил лайк, я вас люблю. Короче, если кто не знал, то после каждой съемки вот этот молодой человек, пчела мой малой, ешь. Ну ладно, мы не будем снимать это. Поставь лайк, если ты любишь Влада. Пора. Всем привет. Меня зовут Богдан. Ты видел? Да. Че там? Иди сюда. Понимаю. Мамины выживальщики. Ну, в общем, ты говори, а как он с Димой связан? Дима, мы на шоу «Как стать миллионерами». Короче, вопрос его давай. Звоните ему. У меня тут вопрос на 50 Чего тысяч еще раз? рублей. Привет, Дима. Мы на шоу «Как стать...» Привет, я Дима. Нет, Он Дима. Он Дима. Он Дима. А он Дима. И я, Дима. И я. Чак. Антон. Прикольно. Алло, здравствуйте, я Дмитрий. Не знает кто. Он Дмитрий. А. Алло, Дмитрий, это вы? Здравствуйте, вы... Здравствуйте, вы попали на шоу «Как стать миллионером». Вы готовы прослушать мои вопросы? Итак, первый вопрос. На каком инструменте, как считается, играл древнерусский певец-исказитель Баян? На гуслях. Неправильный ответ. Итак, продолжаем игру. Теперь Владу. Новый ролик. А, я в ролике. Звоним Антону. Только не раскрывай, кто. Алло, здравствуйте, Антон. Вы попали на шоу «Как стать миллионером». О, отлично. Вы готовы выслушать мои 3 вопроса, да? Да. Итак, первый вопрос. На каком инструменте, как считается, играл древнерусский певец-сказитель Баян? Кто еще раз? Итак, первый вопрос. На каком инструменте, как считается, играл древнерусский певец-сказитель Баян? Ага. Угу. Ваш ответ? Вариант ответа. Нет. 4 варианта. На гуслях, на виолончели, на баяне, на гитаре. 50 на 50 можно подсказку взять? Можно, но не нужно. Звонок другу.
50 на 50. Ну давайте, это ваш вариант ответа. Баян. Неправильно. Слушаем следующий. В какой из этих стран один из официальных языков французский? Варианты ответа: Республика Гаити, Кения, Эквадор, Венесуэла. Будет Эквадор. Неправильный ответ. Блять. В каком из этих фильмов не снимался Александр Абдулов? Карнавал, Московские каникулы, Чародеи или Убить дракона? Пусть будет чародей. Сейчас посмотрим правильный ответ. Неправильно. Московские каникулы. Я так и думал. До свидания. До свидания. Вот так вот допранковались и попали в полицию.